Строительные и монтажные работы в будущем детском игровом парке сегодня идут полным ходом. Вместе с рабочими на площадке оказались и простые горожане. Рима Ганиевна Трофимова решила показать строящуюся площадку своей внучке Аделине. Как и все сибайцы, они обрадовались новости, что вместо пустыря здесь теперь будет настоящая сказка. С нетерпением ждем открытия. Очень красивая площадка. Вообще сильно красивая. Дети будут приходить играть. Мы тут рядом живем. Не дождемся, когда будет открытие. Чуть более 4 месяцев назад эта территория пустовала. И еще тогда, по весне, глава администрации Сибая Халид Сулейманов делился планами относительно того, что здесь будет. И вот работы уже близятся к завершению. Смонтирована основная масса игровых элементов. На подходе спортивные объекты. Будущий детский игровой парк включает в себя 8 зон. Среди них зоны для самых маленьких детей, для детей постарше, а также для ребят с ограниченными возможностями здоровья. Будет и спортивная площадка с турниками и брусьями. Невооруженным взглядом видно, все на этой площадке крепкое и основательное, красивое и безопасное. Без сомнений, внимание и восторг детворы вызовет каждый находящийся здесь элемент. Спонсоры и подрядчики учли все пожелания сибайцев, а потому и работа спорилась. Я сегодня очень доволен работой наших спонсоров, так скажем, и работой подрядчиков. Они очень добросовестно делают. Даже смотря, как они одеваются, как они ходят, уже можно видеть, как они серьезно подходят к своей работе. Не все подрядчики такие бывают. Поэтому всем большая благодарность от меня, от администрации. И, естественно, наш и отдел культуры, социальный блок очень здорово поработали. Те небольшие деньги они превратили тоже в дело. Вот фасад, как красиво они сделали, и ограждение, и внутри работа делаются, и отопление. Кинотеатр «Мир», который был сегодня, терпит второе рождение, наверное, уже как молодежный центр, и детский центр, и как площадь. Поэтому я очень доволен, что мы смогли это сделать. Мы убеждены, что для всех детей игра – это необходимость, а не роскошь, и каждому ребенку должны быть доступны и безопасные условия для игр. Так сообщается на официальном сайте благотворительного фонда Натальи Водяновой. И уже сегодня можно сказать с уверенностью, это правило на примере Сибайского игрового парка реализовано полностью. Помимо средств, выделенных благотворителями, сюда вложены и деньги по программе «Комфортная городская среда», которая действует в рамках федерального проекта партии «Единая Россия». Аккумулирование нескольких источников финансирования позволило создать для детей действительно волшебное место. Работа на стадии завершения. Осталось заасфальтировать территорию и навести порядок. Официальное открытие игрового парка состоится через считанные дни. В своем интервью глава администрации города Халид Хамзович остановился и на других моментах. Подходит к завершению работы в новом сквере «Юность», где также предусмотрено несколько зон, благодаря которым отдыхать там смогут все, от мала до велика. Новая жизнь начинается в городском парке культуры и отдыха. Туда вложено немало средств, и на сегодняшний день ведутся строительные работы, которые продлятся еще определенное время, после чего парк значительно преобразится и заиграет яркими красками. Приятных моментов осени в городе будет много. Вот 21 у нас пройдет конкурс по мостам. Наконец-то и мосты мы построим. Я думаю, до снегов мосты появятся по Баймакской и поселка Золото, да, наконец-то появится. Просто сегодня процедуры, законы такие. Поэтому асфальт Чайковского начали. Мы до улицы Кутузова будем тянуть вот отсюда. Дальше у нас Булякова улица. Все уже сыграно, деньги есть, подрядчик определен. После Чайковского по улице вот этот круг, везде по улице Булякова асфальт будет заложен. Вот здесь будет асфальт новый. Тоже, между прочим, вот эти плохая улица останется тоже, да, коммунистическая, у нас где-то около 1 000 000 рублей, чуть меньше, по-моему. Вот где мы остановились, отсюда вот до Ленина будет новый асфальт. И еще будет на улице Матросова. Так что еще работы много, и дом достраивать будем. Но самая проблема, до сих пор не выходит экспертиза, проект из экспертизы филармонии. Но его все равно начнем, наверное, в зиме, все равно работа начнется. Город постепенно растет и развивается, появляются новые объекты, реализуются новые программы. И одна из главных ролей здесь отводится самим горожанам. Только в наших силах сберечь все это и сохранить для будущих поколений. Ляна Кириллова, Ниасмир Хайдаров, Гульгина Раскильдина для службы новостей.